Всем привет! Сегодня будем разбирать проблему скрипа пластикового лобового стекла на Mazda 6 2008 года, кузов GH. Посидел на форумах, некоторые люди сталкиваются с этой проблемой, и кто-то не может найти выход из этого, что скрип появляется в этих местах. И он просто начинает раздражать. Ну, я тоже столкнулся с этой проблемой. Ну, в итоге я ее просто решил. Данный скрип появился после того, как поменяли лобовое стекло. Ну, видимо, работники это делали не очень аккуратно и просто этот пластик расшатали. И он в итоге начал скрипеть. У меня было несколько вариантов решения данной проблемы. Либо вырезать стекло по новой, просто здесь все проклеивать и снова стекло вклеивать. Либо разбирать панель, проделывать ту же процедуру, проклеивать эти места, снова все собирать. Но это бы заняло время. Если разбирать панель, если стекло, это бы финансы, вот, которые поют романсы сейчас. Ну, я нашел более простой выход. Я, значит, купил проклеечку. Насколько я помню, Битопласт называется, мягкая толстая проклейка. Вот, нарезал ее квадратиками, друг на друга наклеил. И, значит, вот в эти места мы ее туда заталкиваем отверткой. Длинненькой заталкиваем, но сильно толкать не надо, так как она может просто провалиться в просторы панели. И там будет с вами кататься. А это нам не надо. Вот. Еще, значит, в этих местах панель держит саморез. Здесь с одной стороны и один там с другой стороны. Пытался, значит, что сделать? Приоткручивал саморез, давил панель вперед, она, конечно, уходила чуть-чуть. Закручивал саморез. Вроде первое время все нормально, но со временем панель все-таки отходила назад от тряски, естественно, по нашим дорогам. И данная проблема опять возвращалась. Это меня и не устраивало. Все, я купил проклеечки. Туда затолкал ее по всему пластику. Данная проблема ушла. Пластик сейчас ни зимой, ни летом, в принципе, не скрипит. Не бойтесь, его не видно. Снаружи его не видно. Снутри, ну, бывает, да, вот он вылазит. Ничего страшного, его туда подтолкнули еще разок. И все. Ну, из салона тоже, конечно, его не видно. И я решил таким способом эту проблему. Так что пробуйте, устраняйте и ездите нормально, без скрипов. Всем пока.